Доброе утро, мои дорогие друзья! С вами Оля, и вы на канале «Индийский муж и канадская жизнь». Сегодня у нас суббота, на улице зима в разгаре, температура минус 18 и сильный ветер. Нас предупреждали по новостям, что будет ветер до 90 и до 100 километров в час. Вот посмотрите, как снег метет. Вот так, сколько снега вокруг. Вот там гнезда белок на этом большом дереве. И как это дерево все шатается. Я не знаю, как они там в этих гнездах сидят. Я стою и любуюсь вот этой красотой на улице. Белоснежной, холодной, ветреной. Но все равно надо идти и готовить завтрак. Rishi, should I make omelette? Сегодня на завтрак будет омлет и бекон. Ну и какой-нибудь салатик приготовлю. Пойдемте вместе готовить. Сегодня у нас английский завтрак. Сначала я буду жарить бекон. How many pieces for you, Rishi? 3 pieces. Окей. 3 кусочка мне и 3 кусочка для Риши. Он тоже любит бекон. Так, это еще один сюда унести. Теперь я делаю омлет. 2 яйца для меня и 2 яйца для моего мужа. Немножко соли. У меня розовая гималайская соль, мы ее любим. И черный молотый перец. Все это я взбиваю. Ложку ги на сковородку. И выливаю яйца. Также я ложу хаварти чиз. Здесь у меня было несколько кусочков. И этот чиз, сыр, он окажется в середине в омлете. Вот так выглядит английский завтрак. English breakfast. Омлет, бекон, немного салата, огурец или помидорчик, тост из хлеба,
и чашечка кофе или чая. Утром мы предпочитаем пить кофе. Вот я вам покажу, какой кофе мы пьем. Nescafé Rich. Это значит крепкий. Он очень приятный на вкус. И я не знаю, мы его полюбили. Вообще он очень популярен в Канаде, этот кофе. Приятного аппетита. Bon appetit, my dear. А на улице смотрите, что делается. Ничего не видно, все метет. Неужели нам придется так целый день просидеть в доме? Метель после обеда прекратилась, и мы сейчас едем в магазин. Надо купить продукты. Вот мой муж греет машину. И смотрите, сколько снега. На улице никто не ходит. Хотя обычно в субботу у нас люди гуляют парами или с собаками, выводят собачек. А сегодня такая дубина, что не выйдешь. Но нам надо все равно ехать. Hi, sweetie. Приехали в магазин. Видимо, сегодня много людей в магазине. Все машинами стоит заполнено. Где-то найдем парковку справа. Right side, Риши. Друзья, такой ветер с ног сбивает. Аспарагус есть. Вот этот аспарагус мы сейчас возьмем. Брокколи тоже. Сейчас возьмем несколько. Цветная капуста. Какую цену? 2,88. Вот огурцы 88 центов за штуку. Two. Take two. 2, да? Так, посмотрите, здесь петрушка. Я хотела не петрушка, а вернее укроп, да? Вот это, видите, пучочек, да? Это 2,98. Это вообще, ну, у меня дома есть соленый, я лучше буду пользоваться тем. Так, помидорчики $1.98. Риши, we take this tomato. Помидоры $1.98, это за паунд. 4,37 за килограмм. И что еще есть здесь, посмотрю. Авокадо $1.98 за штуку. Да. Это у меня есть 4 штуки за $5 гранаты. Потом манго
$55 3 штуки. Окей, небольшие. Банана. You need banana? 97. Сейчас я посмотрю к мясу. Вот это что? Выращенные без гормонов курица. $18. Это мне не нужно. Так, свинину мы едим очень редко. Вот говядину я посмотрю, да? Вот это ground beef. Это цена 13,86 за килограмм. Здесь я посмотрю. Вот я люблю говядину, чтобы она была жирненькая. Вот это. Вот этот кусочек. Здесь сколько? Кило 304, килограмм 304, $16.75. Смотрите, появились вот такие розы в горшках. И, кстати, недорого. Вот мне это желтое нравится. Я люблю желтые розы. 8,88. А здесь у нас нарциссы 2,98. Я не знаю, взять ли мне розу. Наверное, все-таки возьму. Да, я возьму. Вот здесь индюки. И что это? А, это цыплята. Мороженые цыплята. Почем они? 4,99. О, это они на килограмм их продают. 8,34 такой цыпленок. Ну, это очень маленький. Не стоит. Здесь у нас есть утки. Вот утки я люблю. Я давно не готовила утку. Вот здесь я возьму эту уточку. Это значит $15. Так. Так, иду покупать яйца. Значит, вот так. 18 штук. Большие, да, хорошие. 4,59. Вещи this one we take. Масло органическое. That's only one left? No, I think this one. Take it. Вот органическое масло 4,99. Мой муж любит вот эти вафли на завтрак. Я ему возьму. Так, здесь 16 штук. 5,49. И здесь сколько? 8 штук, 3,79. Вот я ему вот такой возьму. Здесь сыр, кефир, сметана. Но это все у нас есть. I think we don't need this stuff. We have a lot at home. У нас есть, и причем на неделю, а может быть и больше. Едем платить. You want any pizza? Здесь вот мороженая пицца. Любая. Вот можно с грибами,
с колбасой и так далее. 3,33. И не надо морочиться. Ришигир, Spring Rolls 2,99. Ну. Окей. Идем платить. Орхидеи. Риши, look at the price. 13,88. А в магазине, в том, что мы всегда ездим, вот такая орхидея $39. А здесь $13. Я не могу поверить. Я уже розу хочу взять, значит, пусть розочка у меня будет. Сколько, Риши, ты заплатил? How much? $72. $72. Ну, вроде ничего и нету. Ну, там утку мы взяли целую и мы взяли говядину. Выходим на улицу. Надо одевать капюшон. Ой-ой-ой, какой ветер. Риши, едем домой с магазина. Хотели заехать к дочке, но я позвонила, их дома нет. Они ушли куда-то к своим друзьям. Там у маленького ребенка день рождения. Так что мы едем домой. Вот я везу свою розочку, красавицу. Я так люблю цветы. Ой, как я люблю цветы. Ну вот, будет у меня цвести на окне эта роза. Риши, say bye-bye. Bye-bye, see you. Заканчиваю свое видео. Мой муж сказал до свидания, и я вам говорю до свидания, мои дорогие друзья. Пишите комментарии, ставьте лайки, подпишитесь на мой канал, кто еще не подписался. Буду вам очень благодарна. Желаю вам, мои друзья, здоровья, счастья, успехов, прекрасного настроения и до новых встреч.